а вот это вот традиционные сан-франциские домики. $1 000 000 за однушку, за собачью конуру. То есть украшение к прайду напоминает, как в России к Новому году. Можно прийти в магазин, а тут что-нибудь спереть. Ну, поймали, максимум сутки посидишь в тепле. Помоешься, да? Электротранспорт — это будущее, это экологично, это современно. Здесь просто рай для бомжей. У него вот шприц лежит около стаканчика, еду кто-то ему положил. Посмотри на нас как на говно. Что мы здесь топчем? Тротуар около его особняка. В Сан-Франциско отвратительная погода, как обычно, низкие облака, холодный ветер, троллейбусы, трамваи и кучу другого кайфа, который будем сейчас смотреть и наслаждаться. И это ретро-трамвай. В Сан-Франциско они собрали трамваи с разных городов, где вот уничтожали трамвайную систему. Они все покупали, эти вагоны в Сан-Франциско, и теперь по городу ездят десятки разных трамваев. Это Pacific Electric, написано из Лос-Анджелеса трамвай. Вот у каждого трамвая внутри есть описание, откуда он, какого он года выпуска. Но они все в очень классном состоянии, они все отреставрированы, и это просто потрясающе. Вот в то время как некоторые города свои троллейбусные системы уничтожают, в Сан-Франциско с этим все хорошо. Троллейбусы, обожаю троллейбусы, сплошной восторг. И никто не говорит, что им провода мешают над головой. Троллейбусы — это круто, друзья. Почему это круто? Потому что троллейбус — это он символизирует прогресс. Вообще люди любят электротранспорт. Электротранспорт — это будущее, это экологично, это современно, в отличие от дизельных вонючих автобусов. Ну, конечно, единственная проблема всех этих трамваев, что они не намного быстрее, чем вы идете пешком. Много светофоров, все такое неспешное. То есть, конечно, если вы торопитесь, лучше воспользоваться метро. Видите, повсюду радужные флаги. Все готовятся к прайду. От этого сложно куда-то скрыться. То есть украшение к прайду напоминает, как в России к Новому году. То есть абсолютно все украшено, и сложно найти там магазин, компанию, которая бы игнорировала. Как вот у нас сложно игнорировать Новый год, так здесь сложно игнорировать вот этот ЛГБТ-прайд, который проходит в последние выходные июня. Это район Кастро, который считается, в общем, главный гей-район Сан-Франциско. Отсюда все пошел весь разврат. Ну, сегодня уже весь Сан-Франциско — это один большой район, толерантный и милый, а в Кастро это такой вот эпицентр. Здесь демонстрируют волосатые задницы мужские. Есть более нежный вариант для эстетов. Все готовятся к последним выходным. А это знаменитый пешеходный переход. Он здесь тоже радужный. Есть на многих фотографиях. Это такой центр Кастро. Здесь можно себе на праздник купить тарелочки, флажки, шапочки, носочки, брелочки. Кстати, о Сан-Франциско, друзья. Узнаете ли вы это здание? Кто узнал, ставьте лайк. Я думаю, это здание знают многие русские, даже кто никогда не был в Сан-Франциско. И, возможно, вы даже не подозревали, что это здание находится в Сан-Франциско. Магазин одежды, еще один Гэп. И тоже, видите, здесь все футболочки, даже для детей. Пропаганда среди детей. Вы только посмотрите, что они творят. Ну, конечно же, музей мороженого тоже не мог игнорировать гей-прайд. Потому что это музей мороженого. И у них огромный радужный флаг наверху. И витрина написана Celebrate Pride this June. А, конечно, в России вот такая вот толерантность и открытость ко всему кажется дикой, но с другой стороны, вот именно здесь и зародилась та самая Кремниевая долина. Сегодня Калифорния принимает людей со всего света. Никто здесь не смотрит на вашу религию, на ваши взгляды, на вашу внешность. Никто не будет вас никак дискриминировать. То есть полная свобода. И в этом кайф. Конечно, Сан-Франциско славится своим удивительным климатом, потому что сейчас здесь так градусов 12.
по ощущениям, я не смотрел на температуру, все в тумане, солнца нету, холодные ночи, несмотря на то, что сейчас лето. А если мы отъедем буквально на 30-40 километров, будет солнце и жара. То есть климат меняется просто невероятной скоростью. Самый кайф, конечно, это вот прогуляться в Сан-Франциско, в центре, по набережной, вдоль пирсов, это 7-й пирс, ну и так далее. Они очень далеко затянуты, здесь всякие кафешки, очень круто все сделано. И вдоль набережной тоже ездят трамваи. Класс. Ну, для начала, как у нас устроена улица. Улица у нас устроена правильно, по центру идут трамваи. Все это вот такими вот пальмами обрамлено. Велодорожки здесь они выделяют таким ярко-зеленым цветом, чтобы они были хорошо видны. Велодорожки идут вдоль обочины. Ну, это такая обычная практика. Можно сделать велодорожки лучше. Очень красивые лавочки. Мне очень нравится по дизайну. Посмотрите, насколько вот изящные лавочки. Я лавочкам много внимания уделяю. И Сан-Франциско, по-моему, одни из самых красивых в мире лавочек. Вот насколько изящно вот смотрятся все вот эти вот формы. В плане деталей американцы, наверное, номер один в мире. Как они так все хорошо, основательно делают, все обработано, везде там дерево, металл, такая покраска. Понятно, что раньше здесь были всякие склады, а теперь модные рестораны. Что еще удобно, тротуары, как мы знаем, в Америке почти везде бетонные тротуары. На бордюрах, на бордюрном камне есть цветовая маркировка, которая показывает, там можно парковаться, нельзя, и вообще какая ситуация, в том числе с парковкой. И еще очень круто, то, что они вот на бетоне штампуют название улицы. Красная парковка запрещена. Вот где красная, парковаться нельзя вообще. Ну, здесь стоит пожарный гидрант, поэтому это понятно. Где синяя, это парковка для инвалидов. Белая, это для высадки пассажиров. А желтая, это можно парковаться. Платная парковка до полудня 3,75 в час, потом 5,25 в час и ночью 0,75 в час. Эти вот парковочные столбики, они волшебные, потому что они подстраивают цену парковки в зависимости от загрузки. Что самое главное, когда приезжаешь в новый город? Конечно, карты. Чем подробнее они будут, тем лучше. У меня есть немного времени, я решил разобраться, как сегодня создают карты, чтобы они были четкими и понятными. Сегодня мы с картографом 2GIS Димой будем дополнять и исправлять карту Москвы. Ну, начинаем мы всегда с выхода в метро. У нас отмечено, соответственно, номера выходов. Вот, поэтому можем сравнить, например, социальные схемы. Она сейчас, как правило, везде висит на новых станциях метро, и не только, которые сейчас ремонтируются. Вот, ну и смотрим, что у нас, соответственно, номера выходов правильно, они совпадают, да, с тем, что официально. И также можно нажать на выход, посмотреть, куда, соответственно, осуществляется выход. Здесь нас ждет новый жилой комплекс. У нас он пока отмечен как строящийся. Видимо, его сдали совершенно недавно. Соответственно, наша задача сейчас будет собрать всю информацию, которая не указана. Первое, что бросается в глаза, это спортивная площадка. Ее мы рисуем, соответственно, не точкой, а площадным объектом. То есть ты прям рисуешь спортивную площадку? Да, я прям смотрю, вижу границы, где ее, и по традиции фиксирую на фото. У нас в продукте также можно добавлять фотографии, наши пользователи достаточно активно это делают. Учитывая то, что дом у нас построен новый, можно добавить, соответственно, фотографию для нового здания. Интересует нас подъезды. Да, в любой новый дом мы собираем подъезды, то есть с какой стороны, соответственно, они расположены и номера. Я вижу пешую дорожку, которая у нас не указана. Для детализации мы можем ее добавить. То есть ты прям вручную сейчас будешь Да, рисовать я прям ставлю на карте, что мне нужно, то есть либо это точка, либо это линия. Вот, в данном случае это будет линия. Пользователь написал, что не все детские площадки были указаны. Соответственно, что я делаю? Я проверяю все детские площадки и наношу их на карту, которые отсутствуют, да, чтобы и пользователь был доволен, и, соответственно, у нас была наиболее полная информация. Пользователь обязательно придет ответ, что ты молодец, что информация внесена, вот, и, соответственно, все остаются в плюсе. У нас достаточно большая обратная связь от пользователей. Нам присылают по каких-то изменениях, когда как раз-таки что-то поставили новое, либо что-то убрали. То есть мы на такие точки выезжаем, мы проверяем. То есть вы прямо смотрите, что... Да, что пользователь нас не обманул, что действительно информацию он прислал верную, и мы ее обязательно приедем и внесем. Итак, вот секрет, как составить идеальную карту города. Встаете из удобного кресла, выходите из офиса и идете исследовать город. 2GIS только так и работает. Ежедневно десятки сотрудников ходят по городу, уточняют адреса, телефоны, время работы организации. Все для того, чтобы вы за секунды могли строить удобные маршруты и никогда не заблудились среди одинаковых домов и подъездов.
2GIS работает уже в 380 городах и 9 странах мира. Если вы никогда не пользуетесь этим приложением, обязательно скачивайте. Ссылочка будет в описании к этому ролику. Что-то бомжами воняет так, а? Отсюда какой-то бомжицкий запах. Чувак прямо спит на этом. Пар идет. Пахнет саниной. Повсюду лежат бездомные. У него шприц лежит около стаканчика. Еду кто-то ему положил. И рядом едут потрясающие исторические вагоны. Ну, про бездомных вы уже поняли, да, друзья? Почему много бездомных? Реально дорого. Дорого здесь снимать жилье, и многие просто оказываются без жилья, и Штаты — это не самое социальное государство. Во-вторых, у них действительно нету помощи душевно больным. Многие люди, имеющие там проблемы со здоровьем, они просто оказываются на улице. Если они не представляют опасности, то их просто выкидывают на улицу, и они вот остаются на улице. Никто с ним ничего не может поделать. И, конечно, народ здесь толерантный к бездомным. В том плане, что если вот вы будете так спать, никто вас не будет трогать, ваши права защищены, как и у обычных жителей. Наверное, это хорошо. Говорят, да, что в России нет такого количества бездомных, ну, естественно. У нас просто на Тверской ты не поспишь. Людей, оказавшихся вот в тяжелом положении, их загоняют в какие-то теплотрассы, подвалы, с глаз долой. То есть общество, оно когда от них так отгородилось. Ну и вроде бы у нас нет этих бездомных, вроде у нас нет проблем. Хотя, конечно же, проблема есть, и никуда она не девается. И куда ни посмотри, под стрит-артом будет спать бездомный. И это, конечно, не тот Сан-Франциско, который ожидают увидеть туристы. А вот это вот традиционные сан-франциские домики. И вот деревянные, обычно 3-4-этажные. Смотрите, какая красота. Вот такая вот застройка сохранилась целыми улицами на холмах. И такие домики, конечно, стоят бешеных денег. А некоторые из них многоквартирные, а некоторые из них вот под одну семью переделывают. И они могут стоить там какие-то миллионы долларов. Сколько здесь стоит вот недвижимость? Однушка стоит 3,5-4 миллиона. $1000 А, в месяц. Все, если ты да. арендуешь. А если покупать? Покупать где-то 800 до миллиона. Если хороший хочешь купить, 800 миллионов. $1 миллион за однушку, за собачью конуру. Не, зато удобно, можно палатку поставить, да, и быть бомжом. Ты же можешь быть бомжом в Сан-Франциско? Ментально нет. Окей, хорошо, смотри, вот к вам приходит на работу человек, и, ну, он бездомный. Ну, его ж никто не осудит. Нет. Он может работать где-нибудь в Гугле даже, да, просто экономит. Ну да. Я, кстати, когда был в Сиэтле, Сиэтл считается такой бомж-столицей США, и я ходил там под знаменитую эстакаду, где все эти бездомные сидят. Там многие рассказывают, что они имеют работу, просто экономят деньги. Ну, настоящие прошаренные бомжи, они знают, где там помыться, где поесть, и вообще можно неплохо зарабатывать так. Слушай, я смотрю, очень интересно собрать. У меня есть один классный например, там, где люди анонимно делятся своими доходами и расходами. Они делают такой офигенный флоу-чарт, и ты видишь вообще все их расходы. Я смотрю, девочка запостила, она инженер в какой-то, Фэнг, это Facebook. У нее доход там где-то 250 тысяч. И она тратит в месяц $700 на квартиру. Это просто, для Сан-Франциско это просто невозможно. И люди в комментах пишут, а что происходит? Она пишет, снимаю половину комнаты с людьми, у нас там 8 человек или 6 человек живет. Такая вот экономика. Ну, как койко-место, да? Да. Подожди, а как же романтика? Ты живешь в палатке, там, чайки у тебя бегают вокруг. Самый кайф. Это когда ты на Маркет-стрит, ты ложишься спать на какой-нибудь вентиляционный коллектор. Ты просыпаешься с утра, у тебя рядом лежит лоток с едой, тебе кто-то его поставил, потому что здесь любят вот этих бомжей. Ненавидят. Пачка сигарет. Есть добрые люди, я сегодня шел, видел. Да, есть, это правда есть. Есть добрые люди. Их ненавидят. Это ты ненавидишь. Я не люблю бомжей. Ненавидят добрых людей? Да, и добрых людей тоже. Я объясню, короче. Давай. Смотри, у нас в 2018 году приняли очень дурацкий закон, приняли. Я не помню, как он назывался, потому что Proposition 47C, как-то так. Мы декриминализировали потребление наркотиков на улице, город. Я сегодня видел, какой-то героин курили.
бичары Слушай, такие прям- на остановке. Прям вену лупят. Да, вот они там что-то, при Это мне мед. курили с фольги так какую-то хрень. Это мед, они курили. А, ну- Это первое неприятное. А второе, они декриминализировали. Раньше была кража больше $250. Ага. Это felony. Felony — это криминальное уже дело. Мгм. А все, что ниже было misdemeanor, это как административка. А сейчас они, вернее, 950 надо было. Они его снизили, 250 было, они его подняли до 950. Получается, если ты сейчас разобьешь машину, Так. вытащишь из нее лэптоп, который стоил $800, тебя сот менты, все, что ты заплатишь, тебя посадят на сутки в тюрьму и выпустят. Подожди, то есть воровать до какой суммы можно? 950. То есть можно прийти в магазин, Да, а тут что-нибудь спереть. Ну, поймали, максимум сутки посидишь Да. в тепле. Помоешься, да? да. Протрезвеешь. Все велосипеды на улице, их никто не оставляет, потому что их своруют. И после того, как его своруют, оно пойдет продаться за $50, оно дороже не продается. $50. Тут 2000 велик. Если тебя словят менты, это очень редко бывает, то тебе ничего не будет вообще. Офигеть. И они из-за этого То есть, вену. Вот это то есть всё. можно воровать? Ну да. Нет, ты должен сказать, нельзя воровать. Поэтому У нас дети смотрят. у этих людей можно Паша, воровать. ты Я их должен сказать- ненавижу за это. А воровать у бомжей? В прошлом году был еще один референдум. И Марк Бенев, очень известный такой одиозный парень, вот, он продавил закон очень сильно, который заставляет каждую компанию, IT-компанию, платить $6500 в год. Вот из расчета, сколько у тебя сотрудников, ты столько платишь в бюджет на поддержку вот этих социальных программ для бомжей. По сути говоря, мы спонсируем там иголки, лечение, вот эта вся история. Поэтому здесь просто рай для бомжей. Так. Боремся с Сиэтлом за столицу бомжей Америки. Генеральное консульство Российской Федерации, которое выселили отсюда, и оно теперь заброшено. Оно принадлежит России. Оно принадлежит России, да, но поскольку его отсюда выселили, тут уже такая дверь облезла, все поросло, никто за ним не следит. Вот так вот выглядит здание российского консульства. Оно принадлежит России, но отсюда всех вывели. Это, если вы помните, была такая дипломатическая война у нас год или 2 года назад, когда вот эта взаимная высылка дипломатов, мы из американского посольства, они закрыли наше консульство, и теперь людям, кто здесь живет, очень неудобно приходится летать в Нью-Йорк. Если у вас случились какие-то проблемы с документами, нужно зарегистрироваться. В общем, теперь любые вопросы, они решаются только в Нью-Йорке, и это неудобно. Мы пришли почти в красивый район. Это все викторианская архитектура. Даю вам совет по стилям. Это как в русском языке. Когда не знаешь, какой знак препинания ставить, ставь тире. Если не знаешь, в каком стиле построено здание, говори викторианский стиль. В общем, это все викторианский стиль. Все, что вы не видите в этом мире вокруг, это викторианский стиль. 4 миллиона. 4 миллиона? Да. Так, слушай, у меня только 3500 есть. У меня на ютубе люди не понимают юмор, особенно что касается денег, потому что мы когда в Лондоне с Костей Пинаевым сидели там в кафе, я просто решил показать меню, где шот коньяка стоил 6500 фунтов. 50 миллилитров коньяка. Уже не Чичваркина были, что ли? Ну просто сказать, там какой-то ресторан, у них какая-то крутая была винная карта. Я в шутку сказал, что вот Костя любит прийти вот выпить за 6500 шот коньяка, и у меня все в комментах начали писать, какой он вообще, как он себе может такое позволить, чем он занимается. И никто не понял, что это шутка. Даже если и можешь себе позволить. Ну, что из такого? Куда мы забрались? А это Pacific Heights. Здесь Pacific Heights. одно слово только его рекламирует. Дорого. Дорого. Дома здесь вот. Дорого и спортивно так очень, нужно сюда забираться долго. Сколько здесь стоит дома? Ну, по-разному, от 5 миллионов. Тут нет бомжей. Ну, как они сюда поднимутся? Хороший район, вот здесь можно покупать дом и вот так вот жить. Все такие, с такими лицами, смотря на нас как на говно. Что мы здесь топчем тротуар около его особняка. Да, вот так вот богачи живут, друзья. Да, еще вот детальки, когда смотришь, как здесь все сделано, просто заглядение. Ну, видно, что такие не прогрессивные ребята.
То есть это какие-то такие пенсионеры. Здесь вот кто-то построил современный дом. И сделал даже такой забор. Очень нетипично. Ну такие у него, смотри, у него какие-то прикольные как-то елочки, кактусы. Да. Ну хорошо, озеленение здесь такое богатое. Как с таким уклоном? Это сколько градусов уклон? Градусов 30, да? Да, вот здесь так на велосипеде случайно по пьяни так. И вниз туда. Главное, страховку. Ну с ландшафтом так по колхозникам у них. Интересно, у кого-нибудь есть цветочные часы? Не, или чтобы из петуний было написано «Витя». Вот это, видишь, флагшток? Да. Это был дом русского консула. Ага, дом русского консула. Пока их не выгнали отсюда? Да, пока их не выгнали. О, смотри, современный дом какой-то. Ну как-то современно фигово смотрится здесь. Ну, его построили на начале 2000. Слушай, классно так это заплело его. Весь дом заплетен. Да. Это все где-то десятки миллионов, да? Они же покупают недвигу не чтобы жить, а просто инвестируешь деньги. Там, 10 лет назад он стоил там 2, 3, 5 миллионов. Тогда это были сумасшедшие деньги. Сейчас стоит там 20-30. Вот так вот выглядят самые дорогие дома в Сан-Франциско. Мы пришли в магазин с трупами. Сейчас покажу. Кучу чучел животных. Ну, во-первых, есть шкура, какие-то черепа птиц, кости. Слушай, лапы, смотри. Можно это сделать. Это на самом деле лапа. Может, они пластиковые? Да нет. Смотри, маленький опоссум $500 стоит. Такой вот веселый. Здесь какие-то зубы. Это непонятно чьи черепа. Черепашьи панцири. 28. Всего $28 за панцирь черепахи. Это обычная красноухая черепаха. Зубы за $2. По $2 чьи-то зубы. Так, друзья, напишите в комментариях, что это такое, зачем это нужно. И кости койота, например, по $2. Это чесалка. Ладно. Можно почесать голову любимому. Слушай, они воняют, ну, попахивают, да? Ну, конечно, будет вонять. Слушай, потрясающе. Ну, может, для каких-то сатанистов. Жираф. Жираф 8000. Не воняет здесь жираф. Ой, смотри. Расчлененный крот. Крот с кротят. А, тут все тут лягушки. Слушай, знаешь, какой-то вот извращенец. На первый возьмешь. Мозг свиньи. Отличный аксессуар. Модный в этом сезоне. Бутылка в виде копыта. Не, ну конечно, вот это опоссум. Слушай, ну хорошо, вот смотри. Можно купить поросенка и поставить себе на стол за $350. А можно купить кротика. Вон кротик. А, это питбуль. Это щеночек. Вот это бобер, рядом поросенок. Лягушки. Слушай, вот, да, опоссум. Бельчонок. Кошмар какой. Крыска. Сердце чье-то. Мышка. Большой выбор птиц. Ну, типа 750. О, 650. Лось 2000. В общем, самый дорогой жираф. Жираф за 8 продается. Вот такой вот магазин с трупами. Можно купить себе поросенка, бельчонка, бобренка и в банке заспиртованного поставить. Или жирафа за 8000. Это, конечно, удивительно, да, вот Сан-Франциско. С одной стороны у тебя бездомные, с одной стороны у тебя какой-то вот засранный город. Рядом офисы компаний, миллиардных компаний, которые вы все знаете, куда стекаются мозги со всего света, умнейшие люди, а под их стенами лежат бездомные. Дичайшее расслоение. Удивительный город.